сегодняшнем видео я поделюсь с вами рецептом приготовления сиропа из инжира. Это домашнее средство эффективно при кашле, от боли в горле и помогает избавиться от запора. Многие люди предпочитают лечиться народными средствами, и это правильный выбор. Чем же полезен инжир? В свежем и сыром инжире содержится много калия, марганца и других минералов. Богат этот фрукт витаминами и клетчаткой. Инжир очень вкусный, а еще низкокалорийный. Поэтому инжир является эффективным средством для похудения. Богатый клетчаткой фрукт борется с запорами и регулирует работу кишечника. Клетчатка дает чувство сытости и позволяет избежать переедания. Это основной механизм для похудения. Благодаря высокому содержанию клетчатки инжир способствует регулярному очищению кишечника. Это одно из лучших средств от запора. Инжир – самое вкусное слабительное средство на планете Земля. При запорах старайтесь ежедневно съедать 2 фрукта. Инжир снижает уровень холестерина. Кроме клетчатки, овощ богат антиоксидантами, которые снижают в крови уровень плохого холестерина и повышают уровень хорошего. Это предотвращает накопление жира в артериях, атеросклероза сосудов, что является причиной сердечного приступа. Инжир – это прекрасная профилактика сердечно-сосудистых заболеваний. Инжир содержит много калия и мало натрия. Калий положительно влияет на тонус сосудов, способствуя снижению артериального давления крови. Фрукт также содержит омега-3 и омега-6 жирные кислоты, которые необходимы для работы мозга и сердца, а также для обмена веществ. Сушеный инжир обладает всеми этими полезными свойствами. Здоровая и красивая кожа. Благодаря витамину С и витаминам группы В инжир улучшает состояние кожи, омолаживает ее, устраняет прыщи и снимает воспаление. Во многих косметических средствах для кожи вы сможете найти экстракт инжира. Как приготовить сироп из инжира? Возьмите 200 грамм сушеного инжира, 200 грамм меда и 400 мл воды. Нарежьте инжир мелкими кусочками, положите в кастрюлю, добавьте мед и воду. Нагревайте на слабом огне в течение часа, постоянно помешивая до уменьшения объема. Переложите в стеклянную бутылку. Способ применения: при кашле или боли в горле принимайте по 1 столовой ложке сиропа 3-4 раза в день. При запоре рекомендуется принимать 3 и больше столовых ложек 1 раз в день. Будьте здоровы! Если видео вам понравилось, поставьте лайк и поделитесь им со своими друзьями. Активно подписывайтесь на канал Домашний лекарь.